Начинается она у нас же под ногами. Галки, вороны или сороки. Набегали, напрыгали. Надо идти прямо. Да, не вот конкретно. Здесь все снимают. Такое зимнее безмолвие. Идем дальше по следу девушки. Так, надо заснять, пока я их еще не нарушил своими следами. Жизнь зимой. Все следы жизни зимой как бы остаются видны на снимку. Солнце картинно блистает через ветки. Там пытается побраться кошек. Он уже вон он устал. Скоро начнется февральский гон, и все эти кошачьи кошачьи следы будут во множестве. А пока их рисовать только можно. Вот он, безмолвный мир зимы. Вот король зимний безмолвный. Написали. Я не затер эти штрихи крыльев. Вот это для сравнения с рукой. Такое все. Тут что-то случилось. Мы ходим туда. Разглядываем зимние имена зверей. Здесь они попали ягоды, ягоды. Блин, жалко, не могу поворачивать как на фотоаппарате, он отрывается. Все-таки я выспался. Мне интересно, как сейчас жизнь изменится по следам. Все засохло. Тут, в общем-то, не по следам.
слышал, что какие-то имена не знаю. Ух ты. Я вам свою картинку нарисовал. Офигеть. Потому что здесь ягодные кусты, они осыпают. Вот сюда кошельки ловят дырку. Там же чужие теплицы. Там дальше. Там был дом, но этой осенью снесли старый. И осталось пустое пространство между двух домов. Вот это вот. Вот они тут наскакали. Хорошо видно. Снег. Всякая шелуха. Ягодно. И тут все прямо из... Ой, она...